Джибриль пришел к пророку, алейхиссаляту вассалям, и сказал ему: «О Мухаммад». Кстати, обращается ли Аллах в Коране к пророку со словами «О Мухаммад»? Нет, он обращается «О пророк Аллаха», «О посланник Аллаха». Так почему же Джибриль осмелился сказать «О Мухаммад»? Ученые считают, что тем самым он дает понять пророку, что это за рамками откровения. И то, что я хочу сказать, это от меня, Джибриля, тебе, Мухаммад. И это единственный момент, когда он не говорит «О посланник Аллаха», когда он хочет сказать что-то между ними. Он сказал «О Мухаммад». Вот 5 советов. Живи, как пожелаешь, но знай, что однажды ты умрешь. Он сказал: люби, кого хочешь, но знай, что однажды вас разлучат. Таким образом, первое, не будь привязан к этому миру, твоя цель за гранью этого мира. Не будь привязан к людям этого мира, потому что однажды они покинут тебя, или ты их покинешь. Делай, что пожелаешь, и знай, что тебе компенсируют и наградят в соответствии с этим. Компенсируют в мире вечном, то есть все будет в мире вечном, вся награда будет в мире вечном. Продолжай делать то, что ты делаешь, и знай, что награда в мире вечном. Итак, первое. Живи как хочешь, но знай, что однажды умрешь. Люби, кого хочешь, но знай, что однажды вас разлучат. Делай, что пожелаешь, но знай, что однажды тебе воздастся за это. Знай, что благородство верующего в том, что он просыпается и молится ночью. Величие не в статусе правителя, оно не в тысячах фолловеров. Это не значит быть королем. Величие человека в выстаивании молитвы ночью, полагаясь на Господа. Что же касается его достоинства, это то, что он не зависит от людей. Финансово, эмоционально, умственно, физически. Твое достоинство как человека – это стараться не быть зависимым от людей. Стараться, как бы то ни было, освободить себя от этого. Какой мудрый жизненный совет. Субханаллах, все мы можем извлечь из него пользу. Следующий случай, которым я поделюсь с вами, Джибриль дает совет весьма тонким способом, и это также очень мудрый совет. История эта несет в себе глубокий смысл. Аль-Хафиз ибн Раджаб в своей известной книге Аль-Хушуфи ас-Суля «Смирение в молитве» последнюю главу посвятил данному хадису, хоть он и не имеет отношения к намазу. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, в достоверном хадисе сказал: «Я сидел с Джибрилем, алейхиссалям». И внезапно небо разделилось, и спустился ангел. Он стал приближаться к нам. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: когда Джибриль увидел этого ангела, то стал уменьшаться, удерживая себя. Ученые говорят, что он держался так, будто готовился к чему-то. Ангел подошел к пророку, саллаллаху алейхи вассалям, и сказал: «О посланник Аллаха, я пришел к тебе с посланием от Бога. Я даю тебе выбор. Я пришел дать тебе выбор: жить как пророк, подобный царю, или жить как пророк, подобный скромному рабу». Кто назовет пример пророка, который жил как царь? Сулейман, алейхиссалям, Дауд, алейхиссалям. Пророк-царь означает, что ты будешь жить с комфортом. У тебя будет великолепная жизнь, очень обеспеченная. Быть царем, владеть богатствами этого мира, делать все, что пожелаешь, и все равно иметь жизнь вечную. Ее перспектива для тебя никоим образом не уменьшается. Ты можешь стать таким, или будешь продолжать жить как скромный раб. Мы знаем, что пророк проводил ночи в голоде. Он страдал от бедности даже после того, как преуспел в своей миссии. Сейчас ты можешь выбрать. И пророк, алейхиссалату вассалям, говорит: «Я посмотрел на Джибриля, а тот сделал так». Пророк, алейхиссалату вассалям, говорит: «Я сказал ему, что выбираю жизнь пророка, живущего как скромный раб». Затем ангел исчез. Я посмотрел на Джибриля, алейхиссалям. Это было очень странно. И Джибриль, алейхиссалям, сказал: «Этот ангел никогда не спускался до этого дня». Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, спросил: «Почему ты стал меньше?» и испугался. И Джибриль ответил:
Клянусь Аллахом, я думал, что он спустился лишь для извещения о судном дне. Так кто это был? Исрафиль. И когда Джибриль увидел, как нисходит Исрафиль, то подумал, что это конец. Даже Джибриль испугался вида Исрафиля. Ибн Раджаб, рахималлах, заканчивает свою книгу этим выбором пророка – быть скромным рабом. Как этот случай повлиял на пророка, саллаллаху алейхи вассалям? Очевидно, он продолжил жить очень скромно. Раньше, когда пророк, алейхиссаляту вассалям, ел, то иногда откидывался назад, полулежа. Но после этого случая пророк, алейхиссаляту вассалям, ел только сидя. И сподвижники интересовались: «О посланник Аллаха, почему ты ешь только строго сидя?» Он говорил: «Потому что это больше подходит для пророка, живущего как скромный раб». Вот так этот случай повлиял на пророка, саллаллаху алейхи вассалям.